Как понравиться девушке? На самом деле большинство парней совершают одну критическую ошибку, пытаясь понравиться девушке. Они пытаются произвести впечатление на девушку. Дарят цветы, ухаживают, приглашают в рестораны, водят в разные заведения. Ничего этого делать не нужно, если ты хочешь понравиться девушке. Дело в том, что когда ты пытаешься произвести впечатление на девушку, ты не понимаешь главного. Нужно сделать так, чтобы девушке понравился именно ты, а не рестораны или цветы. Поэтому, чтобы понравиться девушке, перестань пытаться понравиться. Не ухаживай за ней, не пытайся вызвать ее симпатию цветами и подарками. Просто будь собой, спокойным, уверенным, естественным. Еще раз повторю, девушке должен понравиться именно парень, а не его ухаживание. Запомните, чтобы понравиться девушке, перестаньте пытаться понравиться. Будьте собой.